900 в Украине вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Премьер-министр Арсений Ценюк призвал украинцев прийти и проголосовать на выборах. Ведь для будущего Украины важен каждый голос. Тем более, что 26 октября мы будем выбирать новый парламент, первый после революции достоинства. Именно этот парламент обязан гарантировать Украине неизменность курса в Европу, в пространстве человеческого достоинства и справедливости, а также служить украинскому народу. Глава правительства подчеркнул, даже в условиях военной агрессии против Украины власть делает все возможное для того, чтобы эти выборы были честными, а каждый, кто придет, проголосовать на свой избирательный участок, был в безопасности. Правительство сделало и делает все необходимое для того, чтобы каждый гражданин, который пришел на избирательный участок, чувствовал себя в безопасности. Мы обеспечим волеизъявление украинцев. Дорогие соотечественники, голос каждого из вас слишком весомый. Нужно обязательно прийти на выборы. Цена этих выборов является слишком высокой, чтобы оставаться дома. Придите и проголосуйте. Сегодня в Украине день тишины. Накануне внеочередных парламентских выборов запрещена предвыборная агитация. Во всех населенных пунктах должны убрать все агитационные материалы. Запрещено также обнародовать результаты социологических опросов. Напомним, предстоящие выборы пройдут по смешанной системе. Граждане Украины, проживающие в Крыму и Севастополе, смогут проголосовать за кандидатов по партийным спискам на материковой части страны по упрощенной процедуре изменения места голосования. Также могут проголосовать и жители Донбасса. Всего в Украине Украине без учета Крыма и Севастополя насчитывается 33 миллиона 570 тысяч избирателей. 26 октября на Донбассе состоится первое демократическое волеизъявление в регионе за всю историю независимости Украины, считают эксперты. И в то же время здесь ожидают наибольшее количество манипуляций, которые могут повлиять на результаты. Аргументы аналитиков собирала Оксана Прышка. Избиратели большинства округов Донецкой и Луганской областей сегодня не знают победителя предстоящих парламентских выборов, утверждают эксперты. С точки зрения незаангажированности, электората в регионе считают эти выборы самыми честными. Если вы вспомните там, 2012 год, когда за два месяца, месяца до голосования уже было понятно, кто победит и кто получит большинство голосов избирателей. И поэтому действительно мы можем говорить об этом чрезвычайно важном факте конкуренции в округах. Одной из главных проблем голосования на Донбассе эксперты называют отсутствие официальной информации о точном количестве избирательных участков, которые будут работать. По мнению аналитиков, это фактор угрозы для признания легитимности результатов предстоящих выборов в регионе. Наблюдатели требуют от ЦИК исправить ситуацию. Не произойдет, так, что на мест, проголосует... не произойдет ли так, что на территории округа откроется несколько участков, где проголосуют несколько десятков сотен людей? И таким образом кто-то недобросовестно получит свой депутатский мандат. Фактически результат выборов должен быть не только законным, но и легитимным. Тогда результат принимается и признается обществом. В ситуации, когда ЦИК не дает информации, где будут, где не будут выборы, в обществе появляются подозрения, чтобы их разъяснить сегодня нужно дать точную информацию, где именно выборов не будет. По данным общественной сети Опора по причине российской агрессии в предстоящих выборах не смогут взять участие граждане из Крыма, и Севастополя, а также половина жителей Донбасской области и 70% Луганской. Таким образом, 26 октября по предварительным данным не воспользуются своим правом голоса свыше 5 миллионов граждан Украины. Однако в случае выполнения минских договоренностей жители Донбасса все же смогут проголосовать. Оксана Прыжка, Виктор Синкевич, БТБ в округах Донецкой и Луганской области, где сейчас невозможно провести выборы с точки зрения безопасности, пройдут до выбора. Об этом заявил министр юстиции Павел Петренко. Он убежден в правильности решения властей провести голосование на части территории востока страны, где это возможно. Ранее председатель Верховной Рады Александр Турчинов также прогнозировал, что после того, как будут освобождены оккупированные территории Донбасса и Крым на тех одномандатных избирательных округах, где выборы не состоятся 26 октября, пройдут до выборы. Министерство внутренних дел обещает жестко наказывать людей, которые попытаются сорвать голосование на парламентских выборах. Об этом заявил советник министра внутренних дел Зарян Шкиряк. На сегодня МВД расследует более 80 дел о подкупе избирателей. В частности, открыто уголовное производство по статьям нарушения порядка финансирования и подкуп избирателя участника референдума. 227 порушений 227 нарушений, то есть уголовных производств по выборам, из них 85 за подкуп избирателей. Это первое. Цифры. Более 60 тысяч стражей порядка задействованы на сегодняшний день в охране порядка во время проведения выборов по всей Украине. Около 4 тысяч в Донецкой и Луганской области, в тех округах, где мы будем проводить выборы. Yeah. <sighs> Спецслужбы Украины владеют информацией о планировании терактов в день парламентских выборов. По словам спикера инфоцентра СНБО Андрея Лысенко, есть много данных о планах провокаций, в том числе со взрывами и стрельбой. Представитель СНБО заверил, что украинские силовики предприняли необходимые шаги к предотвращению терактов. Накануне глава СБУ Валентина Левайченко заявил, что средства, которые были подготовлены и использовали спецслужбами России и незаконными банк-формированиями, нейтрализованы. Между тем, в России продолжают готовить боевиков. На территории мы уже прямо На территории мы уже прямо говорим где: Белгородской области, Воронежской и Ростовской. А на территории Украины ИСБУ и МВД вело специальный контртеррористический и контрдиверсионный режим. Ситуация в районе блокпоста вблизи Смелого Луганской области стабильная. Объект находится под контролем украинских военнослужащих, сообщают в пресс-центре операции. Также стабильная и контролируемая ситуация в Донецком аэропорту и вблизи Мариуполя. Минувшей ночью эти районы не обстреливались. В районе Дубальцева села то принимают меры для нейтрализации террористических банд и обеспечивают безопасность жителей на освобожденных от боевиков территорий. ООН призвала срочно расследовать сообщение о применении кассетных снарядов на Донбассе. Применение боеприпасов такого вида противоречит международному гуманитарному праву и можно рассматривать как военное преступление. Об этом заявил на заседании Совета Безопасности ООН помощник генсекретаря организации по правам человека Иван Шиманович. В то же время исполняющий обязанности постпред Украины в ООН Александр Павличенко отметил, что украинские военные не применяют запрещенное оружие на Донбассе и Киев готов содействовать проведению расследования. Напомню, что накануне ОБСЕ и Госдепартамент США опровергли сообщение о том, что Украина якобы применяет кассетные заряды на востоке страны. Иван Шиманович также заявил, что на Донбассе на 21 октября погибли 3724 человека. Сейчас погибает около 9 человек в день во время режима прекращения огня. В пиковый период военных действий погибало в среднем 42 человека, сообщил Шиманович. Румыния отказалась от транзита своего газа через Южный поток. Об этом по итогам саммита Евросоюза в Брюсселе заявил президент страны Троян Бесеску. По его словам, ни один кубометр румынского газа, который добывают в Черном море, не будет проходить через газопровод, который Россия хочет проложить в Европе. Президент Румынии также заявил, что страна сможет обеспечить свои энергетические нужды при сокращении поставок газа со стороны России. 80% потребности в голубом топливе страна покрывает.

Медэксперты за последнюю неделю опознали тела еще шести погибших при крушении Боинга малазийских авиалиний на Донбассе. Пятеро из них подданы Нидерландов, один иностранец. Об этом сообщает Министерство юстиции страны. Таким образом, на сегодняшний день идентифицированы тела 284 жертв катастрофы. Всего же на борту находилось 298 пассажиров и членов экипажа. Напомним, что один из них был найден с кислородной маской. Это опровергает версию о гибели людей. По данным немецкой разведки, лайнер сбили пророссийские террористы из зенитно-ракетного комплекса «Бук», приняв за украинский самолет. Ну а далее на БТБ смотрите анонс. Оставайтесь с нами и до встречи. В Италии пройдет акция протеста учащихся и служащих недовольных трудовой реформой. Премьер-министр Италии Аматео Ренти хочет отменить статью, запрещающую необоснованные сокращения. Это сделает невозможным увольнение работника, имеющего бессрочный трудовой договор. В Эрмитаже пройдет перформанс украинской художницы Алифтины Кахидзе в рамках биеннале современного искусства «Манифеста-10», которое в этом году проводится в Санкт-Петербурге. Музей Пабло Пикассо в Париже откроется вновь после пяти лет ремонта. Открытие долго откладывалось из-за споров о том, каким образом должно быть реконструировано хранилище одной из крупнейших в мире коллекций знаменитого художника 20 века.